Ассаляму алейкум, с вами Ислам ТВ. Вы не задумывались, что нас ждет в потустороннем мире? Судный день и наше воскрешение неизбежно. Все люди будут отвечать за содеянное. Об этом событии говорили посланники Господа от Адама, алейхиссалям, до пророка Мухаммада, алейхиссаляту вассалям. Об этом посланник Аллаха, алейхиссаляту вассалям, сказал: «Затем Господь ниспошлет дождь, и люди будут вырастать подобно тому, как вырастает зелень. Все тело человека истлевает, кроме одной косточки, копчика. Из него и будет восстановлено каждое творение в судный день». Передали Аль-Бухари, Муслим. Когда завершится воскрешение, ангел Исрафил, мир ему, дунет в рог во второй раз, и все души войдут в свои тела, раскроется земля, и люди встанут из могил. В Коране выход из могил описывается так: «Они с опущенными взорами выйдут из могил, подобные рассеявшейся саранче. Они устремятся к глашатаю, и неверующие скажут: это тяжелый день». Сура Аль-Камар, аят 7 по 8. Всех людей поведут в долину Арасат, то есть на Махшар, и каждый из них придет по-разному, в зависимости от деяний. Одни придут пешком, другие приедут верхом, а третьи, скользя лицом вниз, это будут неверные. Посланник Аллаха, алейхиссаляту вассалям, сказал: «О люди, вас непременно воскресят нагими, босыми и необрезанными». Когда Айша, да будь доволен ею Аллах, услышала это, спросила, что неужели мужчина и женщина будут вместе и станут смотреть друг на друга. На что пророк, алейхиссаляту вассалям, ответил: «О Айша, это будет день настолько ужасный, что им будет не до этого, чтобы смотреть друг на друга». Передал Аль-Бухари, Муслим. Когда народ соберется на Махшаре, по воле Всевышнего подует ветер, и каждому подлетят записи о нем. Верующие примят правой рукой, и когда прочтут, их лица осветятся. Неверные же возьмут левой, и когда прочтут, лица их омрачатся. К пророкам, ангелам и к тем, кто без допроса отправится в рай, письма не попадут. Всевышний сам выявит деяние каждого, будь то совершенные языком или телом. Кого захочет, помилует, а кого-то накажет. Некоторых без отчета отправят в рай, а от других потребует отчет. Первым, кого спросят, будет община Мухаммада, алейхиссаляту вассалям. В день суда установят весы. Они особые и не похожие на те, которыми мы пользуемся. На правой стороне будет чаша с добрыми делами, а в другой стороне с плохими. Тот, у кого чаша с хорошими деяниями окажется тяжелее, попадет в рай, а у кого с плохими окажется в аду. Согласно деяниям, всех людей пропустят через мост Сират. Этот мост перекинут через ад и ведет в рай, и первым перейдут его пророк Мухаммад, алейхиссаляту вассалям, и его община. Одни будут переходить его в мгновение ока, другие – со скоростью молнии, как конь на скаку, пешком или ползком. Другие, и задрав ноги, держась руками еле-еле. Неверные и грешники не смогут перейти его и попадут в ад. На этом мосту бывают колючки, которые препятствуют неверным. Чем правильнее человек будет жить на этом свете, тем легче ему перейти сират. Насколько мы собьемся с пути Аллаха, настолько нам трудно будет перейти через него. Также в этот день людей ждет много трудностей. Они будут погружены в противный пот, жара будет невыносимой. Человеку запечатают рот, а части тела заставят говорить о его грехах. Они забудут о своих родителях и детей, и каждого человека будет беспокоить только своя участь. Трудности не испытают пророки и авлия, а также справедливый правитель, юноша, который провел жизнь в поклонении Аллаху, тот, чье сердце связано с мечетью, верующие, полюбившие друг друга ради Аллаха, те, кто в одиночестве плакали, вспомнив Аллаха и боясь Его, мужчина, отказавшийся от соблазна, боясь Аллаха, когда его к этому толкала красивая женщина, и верующий, который тайно ради Аллаха давал милостыню. Пророк, алейхиссаляту вассалям, сказал: «Каждый раб воскреснет в том положении, в котором он встретит смерть». То есть, если человек окажется из счастливых, то покинет этот мир служения Богу и воскреснет в таком же состоянии. А если же человек окажется из несчастных, то он умрет в ослушании и воскреснет в состоянии ослушания,
от чего ему станет стыдно перед Создателем. Дорогие братья и сестры, давайте сделаем вместе дуа. О Всевышний, мы уверовали в день воскрешения, так не лишай нас веры в Тебя и воскреси нас в Твоей религии. Скажите «Аминь». Дорогой зритель, не забывай поставить лайк и подписаться на канал, чтобы это послужило стимулом для нас для выкладывания больше таких роликов, иншаллах. А также можете стать спонсором этого канала, нажав на кнопку «Спонсировать» и сделать себе подарок к судному дню. Мы всегда будем рады вас видеть в наших рядах. Ассаляму алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху.